неделю назад я сижу в кресле в дальнем углу. Почему-то очень скучно, почему не пойму. Нечего делать, смотрю в потолок. Была бы работа, работать бы не смог. Наверное, сегодня я не столько встал. Наверное, сегодня в гороскопе скандал. Я был в краю далеком, красивом и родном. Там для скуки повода нет, там попутный ветер и отчетливый след.